Доброе утро! Как ваша погода в последнее время? Если у вас, так же как у нас, достаточно холодно и дождливо, вполне возможно, что мы опять же возвращаемся в период кашля, пропавшего голоса и заложенности легких. Теперь мы сегодня с вами попробуем технику, которую я очень часто показываю своим пациентам и которая работает всегда замечательно. Я показывала ее достаточно давно, и поэтому мы к ней вернемся сегодня, потому что она всегда действенна, она работает очень быстро, она помогает вернуть вам пропавший голос, убрать кашель, и ее можно делать буквально за несколько минут. Нам понадобится вот эта часть ладоней. Мы приготовим ладони, и мы положим их одна на другую, и мы будем использовать вот как раз вот эту выступающую часть. Теперь вот здесь, в середине, ровно посерединке, делит нас на две половинки, у нас находится меридиан, называющийся Рен. На нем есть много замечательных точек, о которых мы с вами постараемся поговорить отдельно каждый раз. Но сегодня мы с вами промассируем этот меридиан до 22 точки, которая находится у нас вот здесь, вот в ямочке ушей. Ее опять же замечательно греть, массировать при кашле. Но сейчас мы с вами положим ладони одна на другую, и мы будем нажимать. Мы нажимаем, мы считаем до 3. И мы отпускаем. Мы нажимаем в серединке, держим до 3, отпускаем. И мы каждый раз продвигаемся чуть выше, нажимая при этом вот здесь, посерединке, по нашему меридиану, продвигаясь наверх. Мы дошли с вами до последнего кусочка, до 20 точки, нажали и отпустили. Вернитесь к этому в течение дня несколько раз и поделитесь вашими результатами. Всего хорошего!